Любимые светоносные мамочки, бабушки, прекрасные детки-светлячки, мы готовимся с вами к старту уникального авторского курса «Мировосприятие детям. Стихия ветра». Что же нас ждет на этом курсе? Давайте с вами сначала познакомимся. Меня зовут Татьяна Владимировна. Я провожу этот курс уже очень много лет. Огромное количество ребятишек, светлячков собирается со всего мира на этот прекрасный светоносный курс. Курс, на котором я вас учу управлять энергиями. Так кто же я такая? Когда ты будешь смотреть лекции, практики, когда ты будешь учиться правополушарному рисованию, удивительнейшим энергетическим практикам, работая с книгой мировосприятия, ты будешь видеть такую прекрасную, серьезную кошечку, белую, пушистую, в очках, веселую, счастливую, строгую, где-то танцующую вместе с тобой, а где-то занимающуюся с утра до вечера, рисующую и всю измазанную красками. И есть у нас с тобой чат для общения, в котором ты увидишь совсем другую кошечку. Кошечку-маму. Кошечку, к которой ты всегда можешь обратиться со всеми своими заботами, со всеми своими переживаниями, написать мне лично, поговорить со мной в чате, поиграть, повеселиться и бесконечно, безгранично наполниться энергиями. Красивая, мягкая, в таком чудесном, ярком ободочке – это кошечка для общения. Когда мы с тобой входим в курс, мы знакомимся. Я с детками уже больше 25 лет. И я деткам передаю знания о истинных энергиях. Как идти своим путем. Как вместо того, чтобы обижаться, быть счастливым. Как найти свое предназначение. На этом курсе мы составим матрицу твоей души и узнаем истинное предназначение, твои таланты. Будет очень много сказок, и мы будем рисовать. Этот курс уникальный, курс рисовательный. Рисовать будем лапками. У нас есть прекрасные волшебные ладошки, которыми мы будем совершать свои уникальные творения. Да и рисовать-то будем совершенно необычно. Даже грунтовать картину, самую базу, самую основу мы будем с зубной пастой. Самое удивительное и прекрасное, что мы найдем место твоей силы. Да, действительно, мы расправим крылья и полетим на этой мощной стихии ветра вместо твоей силы. Ты научишься брать, управлять, насыщаться, наполняться природными энергиями мощнейшей стихии ветра. Ну и, конечно же, мы будем работать с прекрасной, уникальной книгой мировосприятия. В книге мировосприятия ты создашь свои уникальные энергетические работы. Книга мировосприятия станет другом, верным помощником, твоей раскраской, местом, где ты будешь хранить свои секреты и уникальные свои энергетические проработки, мысли, чувства. Это действительно очень важно, иметь друга, который всегда будет под рукой, который всегда тебя выслушает и всегда тебя поддержит. А еще нас ждет совершение уникального личного генератора, твоего собственного генератора, который ты сможешь взять в руки и с которым ты сможешь поработать. Мы будем открывать жизненные пути, мы будем работать со свободами. На этом курсе мы познаем каждую светоносную спираль, и ты узнаешь, как складываются истинные чувства в мощнейшие вихри солнечного ветра. Приятие, соответствие, единение, любовь, гармония, признание. И все эти чувства помогают нам быть счастливыми и идти по своему пути к своему прекрасному предназначению. И я рада тебя приветствовать на нашем курсе «Мировосприятие детям.
стихия ветра.